Всем привет, дорогие друзья! С вами снова я, Лолушка. Да, вот мы. И сегодня мы с вами будем жарить вот эти несчастные, можно сказать, счастливые хлебушки. Романты малолетние. Как это открыть? Ну, сейчас покажу тебе, Максим. Так, ребята, даем хлеб. Должен быть кипяточным. Ой, горит. Ой, Поднись туда хорошо. внутрь. Да, хорошо. Ой, горит, хорошо. О, ребята. Все ходит. Сейчас он еще чуть-чуть погорит и все. Так, ребята. Зараз мастер-шеф-кухар. Семен Лолошка. Да. Семен Макаров, Лолушка. Хотя и так тоже можно сказать. Будет нанизывать хлеб по-нубски. Как-то так. Выходит, да. Ох, попытка номер 2. И она... О, да, она хорошая. Давайте, ребята. Все. Так. На, вовремя переворачивай. Ага. Не повторяйте это никогда дома. И, Чё? кстати, если... На природе можно. Ну, на природе можно. Нет, наоборот. Если у вас мангал, Да. это будет намного удобнее. Ну, обычно тоже можно. Семен, оно сейчас покажется, мне упадет. Да не упадет. Мастера не дают такому божеству остынуть. А, я помню, когда это у нас на природе упало. Мы его быстрее палочкой отсовывать. Красота, ребята. Раз, два, три. Да, я думаю, что хватит. Ну, в общем, он как-то не очень хорошо выходит. Но зато пахнет. Давай еще 10, 9, Да ты 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Все, хватит. Ну, Давайте берем следующее, а то он сейчас будет слишком горелый, будет невкусный. У нас хлебушек получился, идеальный красотавчик. И вот мы нанизываем второй хлебушек и будем жарить на нашем уже разгоревшем костерчике. Нам родители сказали, не надо больше бросать, но мы будем еще бросать. Вот наш хлебушек уже подгаивает. да, не очень, конечно. Да, мы сколько и тот держали. Да. Да, он уже падает. Семен, не рискуй. Давай его положим. Все, он сейчас упадет. Давай.